ты должен рассказать напряженную, интенсивную историю двухчасового фильма. Любая домохозяйка на кухне слышит ухом и готовит. Важный вопрос. Вылетают в трейлеры. Это полная импровизация, и это акт искусства. Вот это авторское лицо, оно все-таки обретало форму. Сегодня в студии очень интересный герой, у которого редко берут интервью, трейлер-мейкер Андрей Солодовников. Привет. Привет. Очень много вопросов есть к тебе, потому что я никогда не общалась с трейлер-мейкерами, но я всегда с интересом смотрю трейлеры, и я благодаря им выбираю фильмы, на которые я хожу в кинотеатр. Насколько трейлер определяет финансовый успех проекта? Сейчас, в наше время, зритель идет в основном в кино, после того, как он посмотрел промо-материалы какие-то определенные, и то, как сделан стильный трейлер, то, как он преподнесен, как он сделан по звуку, по музыке, какая песня выбрана, практически все это влияет на восприятие зрителя в голове, на его реакцию. Хочет ли он пойти на этот фильм, вот его первое ощущение. Знаешь, я немного смотрю российское кино сейчас, но я смотрела все части «Гоголя», а я знаю, что ты делал трейлер для этого фильма, я знаю, что бокс-офис на первой неделе составил больше 1 миллиарда рублей. Да, это было очень успешное кино. А как ты думаешь, какую роль сыграл твой трейлер? Я надеюсь, что он сыграл весомую роль, и это очень чертовски приятно в любом случае. И была большая ответственность сделать интересный какой-то трейлер такой, чтобы он всех людей завлек в кинотеатр, те, которые смотрели и первую, и вторую часть, плюс новых людей, которые могли просто сходить на интересное кино, и этот трейлер тоже должен эту задачу выполнить. Вот так. Интересная вещь. Мы сидим в студии, где у нас одни постеры из российских кинофильмов, но студия находится-то не в России. Мы в Лос-Анджелесе, в центре города. Расскажи, каким ветром тебя сюда занесло, когда ты еще работаешь на российских проектах? Ветром меня сюда занесло туристическим. 3 года назад я приехал как турист, просто посмотреть на Америку. Я давно хотел это сделать. Не скажу, что всю жизнь, но очень много по времени хотел это осуществить. И с детства смотрел и фильмы, и все, и посвятил свое обучение работе в кино. Для меня это был интересным опытом просто приехать и проверить себя в новой среде, какую-то, не знаю, привычную зону комфорта покинуть. И я приехал сюда просто как обычный турист, начал изучать город, смотреть, как вообще живут люди, где находятся киностудии, как это вообще, что такое прийти к воротам Warner Brothers, к закрытым, куда тебя не пускают, посмотреть, как вообще работают актеры, какие-то, кастинги. То есть по мелочи всего очень много набегало, уже связанное с Голливудом, с Америкой и с непосредственно работой монтажера трейлеров здесь, в Лос-Анджелесе. И когда я понял, что меня это очень сильно все затягивает, я подумал, что нужно сделать что-то, чтобы остаться на легальных правах, сделать какие-то документы и дальше продолжать, естественно, пробиваться, искать какие-то пути. И поэтому у меня ждал классический такой, наверное, путь человека, который должен заработать здесь и сейчас деньги на будущие цели. И что все-таки тебя заставило остаться в этой стране, так как я понимаю, дома у тебя было намного больше всего? Заставил остаться, наверное, все-таки некий челлендж перед собой, получится или нет, проверить какой-то, может, мужской стержень. То есть много каких-то вещей, которые, наверное, объяснить тяжело, но просто какой-то внутренний огонь, может быть, добить, дожать ситуацию, попробовать выиграть в этой ситуации. То есть вот как-то чисто что-то с мужской стороны точки зрения. К сожалению, нет? Нет, все классно. Хорошо. Расскажи мне, на твой взгляд, кому ты рекомендуешь переезжать в Америку, а кому ты не рекомендуешь переезжать? Я сейчас скажу, наверное, как скажет любой американец здесь в индустрии, который работает очень много лет. Passion people, люди со страстью, они здесь минимум могут попробовать себя развить и найти какие-то новые в себе грани. Люди, которые, наверное, не так сильно преследуют свою мечту или не нашли еще в данный момент свою мечту, может быть, им будет тяжеловато немножко, потому что нужно будет какое-то время, чтобы почувствовать, прощупать, понять, твое, не твое. На это тоже нужно время и некий характер все-таки уйти из привычного круга. Один на один сам с собой попробовать понять, хочу ли я этого, не хочу ли этого приключения. Творческим людям, естественно, художникам, писателям, журналистам, кому угодно, попробовать стоит как минимум, если их
не пугают бомжи Лос-Анджелеса и в некоторых районах, да, тогда, я думаю, все будет классно. В каких районах не стоит жить? Я думаю, что там, где мы сейчас находимся. Даунтаун. Да. Полностью с тобой согласна. Очень интересно, мальчишки, парни в основном мечтают о каких-то таких серьезных профессиях, да? Спортсмен, президент и так далее. Как ты выбрал свою профессию трейлер-мейкера, о которой так мало говорят сейчас? Я работал как обычный монтажер, как миллионы пацанов, также делал свадьбы, корпоративные видео, какие-то рекламные видео. И, соответственно, я хотел бы чего-то большего достичь в своей профессии и занимался созданием мэшап-видео. Это, если вкратце сказать, это когда ты соединяешь просто очень много кусков с разных фильмов, делаешь какую-то некую творческую работу под музыку, которую выбираешь. И был ряд конкурсов в интернете, в которых ты мог немножко себя просто попушить на этом уровне, поделать какие-то творческие работы и просто повыставлять людям, как, знаешь, какую-то зарисовку музыкальную, чтобы они могли оценить какую-то историю, которую ты придумал через кадры. И вот я понимал, что вот куда-то в ту сторону мне интересно развиваться, но это только либо клипы музыкальные, либо кино, либо трейлеры. А тот набор стандартный, который сейчас в основном находится у ребят, это способ заработка, да, если ты не в киноиндустрии, это делать там либо свадьбы, либо корпоративы, то кому-то это, например, на этом уровне оставаться хорошо и комфортно, кому-то хочется немножко чего-то большего. И я понял, что мне хочется большего попробовать. В эту профессию я пришел, это вообще отдельная история. Расскажи. Мой друг очень хороший, Вадим Худобец, он как был и есть, и сейчас достаточно топовый человек в индустрии трейлеров. Он был ведущим специалистом в свое время, делал такие трейлеры, как «Тренер», «Духлес» с Данилой Козловским, «Матильда». То есть он очень востребованный был профессионал. И его заметил Голливуд, позвал его работать в американский трейлер-хаус. Это агентство, маркетинговое агентство, которое занимается всеми видами рекламы в Голливуде. И заказывают, соответственно, продукцию. Постеры, трейлеры, ТВ-споты, все что угодно. И Вадима заметили, пригласили работать в один из самых топовых трейлер-хаусов. И он, спасибо ему большое, он передал мне эстафетную палочку. Появились первые клиенты, с которыми мы были успешные работы. Это компания «Среда». И после этого как-то все потихоньку пошло, как по пирамидке. То есть какие-то новые люди, новые заказы и так далее, и так далее. То есть сначала я начинал с сериалов, а потом уже пошли полные методы. А скажи, нужно ли особое образование, чтобы стать трейлер-мейкером? Я рекомендую, конечно, никто не пойдет специально учиться, да, там, чтобы добиться этого, но есть определенный ряд курсов, например, есть Московская школа кино, которая, кстати, скоро очень будет, или сейчас уже делает, или будет делать ряд курсов для начинающих трейлер-мейкеров. Будь ты оператор, монтажер, просто учишься в киноуниверситете, я думаю, что это помогает минимум в том, чтобы любить кино и чувствовать его хорошо, потому что для монтажера важно, особенно монтажера трейлеров, важно материал правильно проанализировать, понять его сильные, слабые стороны, где он выигрышный, как подобрать к нему лучшую музыку. Поэтому это очень важно, но, опять же, не обязательно. Ты можешь торговать пончиками или мороженым, и на следующий день вдруг тебе придет озарение, правильно люди тебя сведут, ты попробуешь, и ты увидишь, что у тебя начинает что-то получаться, откроешь, может быть, себе какой-то новый талант. И да, я думаю, что можно и без киношного образования стать трейлер-мейкером, но кинообразование, оно, я думаю, что в мелочах да поможет. Образование — это всегда хорошо. Да. Есть ли какие-то особенности в образе жизни трейлер-мейкера? Я полагаю, так как ты живешь здесь, работаешь с Россией, ты очень часто работаешь по ночам? Да, у нас совпадают, точнее, когда я ложусь спать, все ребята просыпаются и начинают сообщения, там, комментарии, правки, утверждения, сборки трейлеров. То есть мы постоянно в таком Они просыпаются, я встаю и обратно. В первую очередь я бы порекомендовал всем ребятам, да и вообще любым монтажерам, но они это, наверное, многие сами знают, надо, конечно, спортом заниматься и иметь хороший сетап своего рабочего места, минимум, например, с хорошим креслом для спины, чтобы не затекала шея, позвоночник, чтобы не было потом в возрасте болезни спины, потому что это очень работа, которая требует много сидеть, и это нужно спину свою беречь. Отличный совет. Хорошо, очень интересно смотреть на постеры твоих фильмов. Похвастаешься своими трофеями? Пока у меня есть в
всего лишь 5 номинаций на время Golden Trailer Awards. Это как Оскар. Это как Оскар, да. Это считается типа оскарским аналогом трейлеров в мире. На этой церемонии есть ряд трейлеров, которые ты можешь выставлять, если ты находишься за рубежом. То есть трейлеры на иностранном языке. И ты можешь участвовать, если ты трейлер-мейкер другой страны, не из Голливуда. У тебя есть любимые трейлеры, которые ты делал? Какая у тебя любимая работа или любимая коллаборация с какой-то компанией или режиссером? Ну, мне очень нравится работать сейчас в данный момент с Central Partnership. Последние, наверное, 5-6 трейлеров мы как бы сотрудничество с ним провели. И если говорить прямо вот сейчас, самым любимым, наверное, «Серебряные коньки». Кстати, насчет коллаборации, это была как раз-таки именно коллаборация, потому что мы покупали право на использование оригинала и потом его переделывали, чтобы это было как-то свежо и по-новому. Не живи по чьим-то правилам. Живи по своим. Иногда самое простое решение самое тяжелое в жизни. А есть ли разница в производстве трейлеров для российских фильмов и для американских? В России есть особенности, конечно, это часовых поясов и некого продюсерского контроля, который есть, в принципе, везде, и в зарубежных трейлерах, и в наших трейлерах. Но в основном мне очень нравится то, что в России сейчас продюсерский блок, он очень адекватный, люди правильно слушают твои комментарии, ты слушаешь их, и у вас получается действительно сделать именно современный трейлер, не старый, не затисканный, знаешь, какими-то старыми шаблонами, а именно что-то свежее, то, что может действительно конкурировать по качеству и музыки, и исполнения даже вот с голливудским, где-то быть еще интересней. А, соответственно, в Америке планка, она немножко другая, она просто выше из-за того, что очень много конкуренции в трейлер-хаусах. То есть клиент, который приходит с заказом, да, с каким-то фильмом, он раздает этот фильм сразу в несколько, в 5-6 агентств. И монтажеры всех этих агентств, получается, соревнуются, то есть это как тендер, они соревнуются, кто сделает лучший. Клиент в итоге выбирает, финишируется только один трейлер, одна версия. Поэтому конкуренция здесь очень большая, но огромная свобода есть в использовании музыки, потому что ты можешь использовать очень дорогие треки, которые будут покупать и за $1 миллион и выше. Здорово. А в России? А в России я очень хотел бы, чтобы мы дошли до уровня, когда продюсеры и вообще компании понимают важность очень дорогого качественного трека. Это случается, может быть, не так часто, но это уже прогресс, потому что правильные продюсеры, они понимают, для чего это нужно делать, что это сильный маркетинговый инструмент. Услышать там кавер на свою какую-то одну из любимых песен для определенного зрителя уже повод пойти в кино, потому что на подсознании ему уже нравится трейлер, что там какая-то известная для него играет либо мелодия, либо песня. Поэтому это очень важно. Мне очень интересно смотреть твои трейлеры, и, возможно, их делать иногда сложнее, чем монтировать фильм, потому что за 2-2,5 минуты ты должен рассказать напряженно, интенсивно историю 2-часового фильма. Вот. И пару раз, когда я смотрела твои трейлеры, я просто еще 2 минуты после трейлера сидела в таком замороженном состоянии и обрабатывала информацию и эмоции полученные. Очень интересно узнать, есть ли шаблон, по которому ты создаешь трейлеры, как пошаговая инструкция, либо же это полная импровизация, и это акт искусства? Раньше думал, что это некий шаблон, но с опытом ты все-таки уже стараешься быть неким автором, и я склоняюсь, что это все-таки уже акт искусства должен быть, потому что настоящий профессионал в этой индустрии, он очень должен хорошо чувствовать ритм и вайб, скажем так, то есть настроение этого фильма, и он должен очень хорошо быть наслушан разной музыкой, чтобы плюс-минус подбирать разные концепции, разные стилевые решения одного и того же фильма, чтобы также можно и показать продюсеру несколько версий, он выберет лучше, да, какая ему нравится. Также подумать сразу, какой вид аудитории он хочет привлечь на этот фильм своим трейлером и поставить специфический трек. Если это, например, романтическая комедия, конечно, там должно быть что-то связано с романтикой. Зачастую многие голливудские фильмы работают в своей промо-компании по некому шаблону. Один трейлер одного и того же фильма будет драматическим, таким неким, знаешь, веянием или направлением. И этот же фильм во втором трейлере будет немножко, может быть, романтизирован, чтобы привлечь, например, женскую аудиторию своих, позвать парней или мужей, позвать в кинотеатр. Поэтому один и тот же фильм можно сделать в разных окрасах, и очень многие люди в компаниях так делают, в промо-компаниях, чтобы заходить как можно больше аудитории захватить. Я люблю, когда трейлеры мощные, когда очень хорошо играет музыка, когда ты чувствуешь ее, когда она правильно прокачивает, и я считаю, что это один из важных факторов для того, чтобы она прошла.
осталось где-то у тебя на подкорке, и ты прям захотел пойти в этот фильм. Бывает такая проблема в индустрии, что когда трейлер сводят и выкладывают на тот же YouTube, громкость очень сильно занижается, чтобы, например, там, как на телевидении это бывает, даже, знаешь, там любая домохозяйка на кухне, если слышит ухом и готовит, она услышала, что говорят в трейлере, и это послужило для нее поводом пойти в кино, а не сам музыка. А были ли истории в твоей индустрии, когда трейлер менял историю фильма? Слушай, да, я сейчас боюсь ошибиться, но есть такая очень классная голливудская либо байка, либо история. Фильм «Suicide Squad», «Отряд самоубийц», который был, он раньше был, опять же, по слухам, но многие говорят, что это правда, он раньше был достаточно темным. Клиент отдал в один из, опять же, агентств трейлер-хаусов фильм, чтобы они сделали новую версию трейлера. Монтажер каким-то просто пришел к выводам поставить кавер на группу Queen, богемскую рапсодию, и смонтировал трейлер, и все так офигели, насколько это было классно и круто, что во многом что-то пересняли, досняли, чтобы фильм стал ярче под тот трейлер, который вышел. То есть они даже... Вот этот трейлер заставил во многом создателей, видимо, пойти под немножко другим углом, более позитивным, более таким, знаешь, дерзким. Seriously, what the hell's wrong with you people? We're bad guys. It's what we do. Nothing really matters to me. В эпоху борьбы за гендерное равенство и МeToo я должна задать этот вопрос. Давай. Есть ли женщины в твоей профессии? Да, они есть, и они как бы очень редкие, но очень классные и очень меткие. Есть такая женщина Джейн Хорвард. С последних работ недавно делала «Бэтмена» против Супермена, «Человека из стали», «Властелина колец», «Стар Трек». То есть это очень серьезный человек, которая очень востребована. И, наверное, таких, как она, единицы. Есть еще девочка молодая, Джен Айпи, которая делала все практически последние части «Гарри Поттера», «Игру престолов». И недавно, вот буквально сейчас в кинотеатрах ее трейлер новый был, фильма Кристофера Нолана «Довод» или «Тенет». Отличный трейлер, один из лучших в этом году, я считаю. Очень атмосферный. И это все делала девочка, да. All I have for you is a word. Tenet. It'll open the right doors, some of the wrong ones too. You have to start looking at the world in a new way. Don't try to understand it. Feel it. Какие у тебя любимые трейлеры? Я бы разделил бы на тизеры и на трейлеры. Тизер — это некий легкий намек, что будет. Это обычно ролики, которые там идут минуту или не больше. Важный вопрос. Трейлер, тизер или фильм? В каком порядке Делают, создают? значит, вообще по классике делают в основном тизеры, но тогда, скорее всего, когда очень много материала и когда продюсеры и клиент хотят промо-компанию запускать с тизера, а, например, не с трейлера. Это решает в основном только маркетинг и сама компания. Но из моих любимых я очень люблю Watchmen, это «Хранители», фильм 2007-2008 года Зака Снайдера, где тизер-трейлер под группу Smashing Pumpkins, очень атмосферный, классный, который построен как раз-таки на песне, на атмосфере. In your
Из последнего, да, вот тот же Tenet. А отличаются ли трейлеры для Netflix и HBO от фильмов, которые идут в кинотеатрах? Я думаю, что уже нет. Раньше, возможно, скорее всего, для телевидения все-таки планка была пониже, но сейчас, когда все те же самые клиенты, будь то там Sony Pictures, Netflix, Warner Bros., они все приходят в те же самые агентства, и планка качества ко всем трейлерам одинаковая. Трейлер должен быть супер сногсшибательный, очень стильный, будь то ТВ, будь то это кино, без разницы. То есть все те же самые ресурсы привлекаются. Может быть, возможно, количество денег, потраченное на разработку трейлера для ТВ, может быть значительно меньше. Например, та же самая покупка музыки, лицензирование. Но в основном посмотрите любые трейлеры. Там «Ведьмак» недавно был, «Love, Death and Robots», «Любовь, смерть и роботы». Это очень классные трейлеры, в которых очень дорогая музыка, и они супер стильные. То есть я думаю, что сейчас просто нельзя делать плохой трейлер или средний трейлер. И непосредственно вообще везде. Да и у нас, и в Голливуде. У нас тем более я бы советовал бы делать только классно и как можно больше заниматься стилем, чтобы это было именно современно. А можно ли по трейлеру определить, будет хороший фильм или сериал, или так себе? Ну, задача монтажера классно сделать так, чтобы нельзя было определить. Но в основном скажу по себе, что когда фильм реально интересный и классный, когда ты получаешь материал для работы, и если тебя на этом процессе уже начинает будоражить, ты понимаешь, какое-то будет крутое кино, у тебя, конечно, в 2-3 раза больше, не то что мотивация, это просто интерес к материалу появляется, и ты хочешь, у тебя какие-то новые открываются там чакры или что-то еще, ты прям хочешь сделать какое-то что-то очень сильно особенное. Бывает, конечно, материал, когда ты как профессионал должен сделать, качественно, классно и хорошо, но бывает фильм, который тебя начинает, как любого зрителя, больше трогать, и ты хочешь сделать что-то еще выше прыгнуть, не знаю. Это просто приходит как чувство из ниоткуда. Нужно просто следовать ему, и все. А какая работа тебе больше всего запомнилась в Голливуде? Я помог своему другу в его школьном проекте, сделал трейлер для его школьного фильма, и после этого он начал вообще заниматься киноиндустрией, открыл свою кинокомпанию Tank Pictures и уже снял полный метр, который будет скоро даже в российских кинотеатрах уже крутиться. А как ты видишь развитие своей карьеры? Ты думаешь, что будешь продолжать делать трейлеры, просто они будут становиться лучше и интереснее? Либо же ты собираешься когда-нибудь, может, монтировать фильмы? Мне вспоминается история, которая была с фильмом «Одержимость», «Whiplash». Монтажер этого фильма получил «Оскар», это был его первый фильм сразу. Человеку пришел материал, достаточно креативный в руки, который его также, наверное, очень сильно возбудил, взбудоражил. И человек вот на этом вайбе, на этой энергии зарубил вообще «Оскар» сходу. И вот такие истории меня мотивируют понимать, что сегодня ты сидишь там, например, дома или в агентстве, а завтра ты, может быть, уже какого-нибудь классного режиссера на площадке и подключить себя к чему-то, к созданию чего-то нового, уникального. Поэтому в ближайшее время, конечно, хотелось бы погрузиться все-таки в голливудские трейлеры, но потом со временем обязательно попробовать. Это очень сложно, это целый новый мир, потому что у монтажера фильмов у него своя собственная команда, помощников, очень много помощников. То есть он с рабочий день свой начинает с того, что заходит в офис, и у него сидят 3-4 человека, которые ему просто помогают собирать фильм, а он уже садится как режиссер монтажа и начинает все, что они сделали, проверять, перепроверять и уже вносить свои коррективы. То есть это уже как директор, получается, внутри этой профессии, что, в принципе, по-любому новый левел. И, конечно, очень хочется попробовать его испытать. А у тебя уже есть своя команда? У меня есть ребята, с которыми я плотно работаю последние, наверное, года полтора. Это и музыканты, это и специалисты по графике, это и специалисты по дизайну, люди, которые делают вот эти все титры, которые вылетают в трейлерах. Потому что в какой-то момент я понял, что хочу свой продукт, чтобы клиент гордился им, и чтобы мы поднимали новую планку с каждым клиентом, предоставлять максимум, что мы можем. Это и музыка дорогая, это и качественные титры, и подход вообще к созданию трейлера, с планированию промо-компании именно, потому что кто-то про это думает, кто-то про это не думает, и очень классно, когда вы сходите с интересами, ко мне приходит фильм, и продюсер говорит, что у него будет минимум 3 ролика, и надо спланировать так, чтобы, знаешь, не заспойлерить что-то показать стильно, раскрыть одного персонажа, второго, но где-то спрятать, чтобы зритель пошел в кино, и, естественно, ему весь фильм через трейлер не показали. То есть вот эти классические штампы мы стараемся обходить, насколько позволяет продюсерский блок. То есть иногда бывает, что просят максимально больше показать, иногда просят что-то скрыть, потому что знают, что это потом круто выстрелит в фильме, и это лучше сейчас не показывать. Думаю, среди зрителей есть ребята, парни, девушки, которые хотят работать в мире кино, но пока еще не определились, что именно они хотят делать. Какой совет ты можешь дать? Наверное, все-таки сфокусироваться на себе,
постараться отвлечься от вещей, от каких-то привычек, которые каждый день будоражат, может быть, отвлекают. Потому что здесь, на самом деле, нужно... Ну, это факт, это не я говорю, как бы первый. Нужно очень много отдавать внутреннего и быть собранным, чтобы понимать, для чего ты это делаешь, что плюс-минус ты хочешь получить в будущем, и просто, знаешь, какая-то, мне кажется, может, спортивная злость или просто собранность. Парням это должно быть свойственно, в принципе, поэтому усидчивость обязательно. То есть понимаешь, то есть ты можешь сидеть там год-два, тебе ничего не будет приходить, или будут приходить там маленькие заказы, может быть, не какие-то не гигантские крутые фильмы, а что-то маленькое, но ты свой уровень, свой скилл, навык будешь оттачивать даже на этом материале, а потом все потихонечку будет вырастать. Главное понимать, что ты творческая единица, ты как бы создатель, правильно общаться с клиентами, с продюсерами, правильно проталкивать свою идею, чтобы это было не агрессивно, чтобы было тактично, правильно, но стараться все-таки свои концепции воплощать в жизнь путем переговоров, знаешь, лояльность, но тем не менее, но чтобы вот это авторское лицо, оно все-таки обретало форму в виде официальных продуктов, трейлеров, которые крутятся там в кино, на телевидении, в кинотеатре и там везде, где угодно, в торговых центрах, без разницы. Потому что когда ты как бы смог это сделать, да, когда ты дотерпел, правильно все разменеджментил и это сделал, и это вот факт, он есть, это как бы победа. А когда ты, например, где-то психанул, этого не случилось, ты остался, в принципе, как бы ни с чем, и ты можешь начать все снова откатываешься обратно. Поэтому терпение, да, правильное как бы построение задачи, общение, это важно. И это не только про трейлеры, мне кажется, это вообще про любую творческую профессию. И поэтому посоветовать, наверное, чувствовать себя, как бы это не было забавно сказано, но тем не менее просто разобраться сам с собой, что ты хочешь, и вообще твое ли мир кино, или, может быть, не твое. Поэтому тут, если ты понимаешь, что это твое, тогда да, иди вперед. То есть сомнений не должно быть. Это либо твое, либо... У настоящего профессионала сомнений либо вообще нет, либо только в тех моментах, когда он чувствует, что ему нужно как-то поправить свое творчество. То есть где-то, знаешь, уровень поднять в чем-то, где-то какой-то угол сгладить. То есть отшлифовать себя как творческую единицу. Тогда какие-то могут быть еще возникать сомнения. Но когда ты уже отшлифовал себя, когда это все стоит на неком потоке, ты понимаешь, что вот ты востребован и тобой интересуется, ты должен нести как бы знак качества, тогда уже ты уже должен быть строгим как бы в этом во всем и прям практически без ошибок. А большое спасибо, что нашел время Спасибо и согласился тебе. встретиться со мной. Спасибо. Пока.